Приветствую, друзья! Вы на канале Умные пчелы, правильный мед. И в этом ролике будет обзор электрокамина. Но только, понимаешь, в этой чашке есть свое мнение. Ну что, потомки, вы уже покорили Луну и высадились на Марс? Вы что, на шаре живете, что ли? Вы живете на плоскости. Hello, darkness, my old friend. Какая-то убогая шароебская теория. Неадекват, блядь. Чего неадекват? Ты боишься? Суда Божьего. Дебилы, блядь. Суда Божьего боишься. Убогая шароебская теория. Психушку тебе надо, короче. Блин. Всем привет, друзья! Мы едем с Вованом на работу. Вован, а то, говорит, в психушку меня посадят. Говорит, посмотрели последние ролики, они были в шоке. Убогая шароебская теория. Столица России, Москва. Убогая шароебская теория. Я самый красивый человек на планете. Убогая шароебская теория. Но тут я в принципе согласен. Сейчас, друзья, занесли. Друзья, всем привет! Друзья, всем привет! Как вы провели Новый год? Мы купили, жена купила С премией новогодней. с премией новогодней вот такой вот каминчик. Сейчас мы его распакуем, поставим, установим, запустим и все покажем. Подбиркой рая! Так, друзья, распаковали вверх. Жена там уже сзади протирает. Все, чистенько делает. И у нас варочная, как там, со стеклом, панель, очаг. Денис, глянь, сюда что-то прятать можно. Прятать можно? Смотри, тут 3 полочки внутри. Ну вот, друзья, если что, приходите, мы тут что-то спрятали. Нет, тобой, знаешь, Короче, камин, так понял, ДСП прессованная. Ну, какой-то, как или пластиком покрыт, как типа прихожка. Как типа прихожка. Ну, вот такой вот узорчик. Узорчик. Все красиво. Вот такие вот узорчики. Сейчас еще тут тоже протрем все пыль, потому что он стоял, это витринный магазин. Он... Его только в декабре привезли, ну и в январе мы его взяли. Все нормально, занесли, я только крышку раскрыл. Сейчас раскроем и посмотрим. Все цело, и туда он просто задвигается у нас. Потом у него тут еще есть режим и пульт. Ну сейчас посмотрим. Под зеркалом. Я не знаю, я говорю жене сюда задвинуть, а жена говорит его вот сюда вот поставить. Короче, я в шоке. Ну ладно, сейчас будем сюда двигать. Поставим его сюда. Елочку отодвинем. Короче, сейчас мы тут все передвинем, все поставим. Сейчас решим, короче, друзья. И потом посмотрим, что получаться будет. Поехали! У Номика оторвалась рука, которая держится на этом. Да. Короче, переиграли, разобрали елку. Я тут подремонтировал цвет. Вот такой. Выкинуть его. Да иди ты. И лопата побилась. Да пускай сидит. Все, Номика посадили. Сейчас мы цвет туда. Елку потом в гараж завезем. Ну и двигаем камин сперва, как жена сказала, сюда. Да, Зай? Регулировка мощности оборота есть. Подсветка кирпичной кладки. Индикатор состояния. Регулировка яркости пламени. Пульт ДУ управления. Регулировка подсветки дров. И таймер есть. Ну, 3 звезды. Вот такой вот. Электрический камин. Ну, а сверху что-то так вот 6. Все. Не бить, не мочить и вверх держать. Все. Выносим на мусор. Собрал весь мусор, выношу. Так, друзья, поставили пока как и было. Жена примерно визуализировала, запомнила. Сейчас мы двигаем вот сюда вот. Ну тут проблема. Ну ладно, сейчас расскажу, давайте. Посмотрим. Он выделяется. Да? Там Короче, на фоне телевизора он теряется. А мне как кажется, глупо. Не, классно. Вот увидишь вечером, когда зажгешься, здесь шкурочку кинешь. Вообще в обувь, я тебе Да? отвечаю, да. А давай за это, короче. Сядь вот сюда, вот сюда. Ну просто сядь. смотри, провод сейчас туда пойдет, вон у нас розетка, там у нас пылесос включен. И вот этот блок питания от телевизора. Так он сюда
упадет, смотри. будет валяться. Я просто жене говорю, предлагаю, сейчас мы поставим пока сюда, а потом, когда Нет, закажем... я хочу здесь, все, А я права, я здесь, вот здесь хочу, у меня здесь сейчас будет все расставлено, свечечки, а там телевизор мешает мне. Я тут сейчас цвет поставлю красный, здесь мне надо красный, сюда мне надо красный, мне еще один надо красный цвет купить, понимаешь? Хорошо. Ты что, снимаешь меня? Что? Конечно. Зачем? Это вот сюда цвет красный, здесь будет цвет красный, а здесь будет подсвечник такой у меня красивый и свечка какая-нибудь стоит. Ну все. Блин, да ты чё, да я вообще классная. Зай, ну не снимай ты меня. Ладно, ладно. Супер, он здесь должен стоять, он должен стоять. А мне здесь. все вот это мешается, вот это вот все на полу будет валяться. Нет, он от солнца будет выгорать, сюда солнце не будет сильно кидаться, он здесь будет Чего вообще- это стекло не выгорает? Денис, уже на этой стенке будет. Нет, здесь будет камин. Сюда двигануть. Делаем камин. У меня рука трясется. Чего у тебя трясется? Тяжелая камера? Не тяжело. Короче, папа хочет вот тут Я поставить. не хочу тут. Я сейчас сделаю тут. Ну, когда сперва тумбочку купим, дочь. Выйди на улицу, ты шароеб, который тут сейчас будет говно в комментариях писать. Выйди на улицу и посмотри, на каком ты шаре живешь. Вы только поглядите, как он уверенно все это произносит. Он прям чувствует в себе силу и власть. Я не удивлюсь, если кто-то из прохожих подойдет к нему на улице и скажет, что земля круглая, а в ответ получит с ноги по щам. Земля круглая, а не плоская. Шарайо. Жена занимается фотки. Попросили нас, когда продавцы сказали, когда установите, ну, прислать, чтобы они другим людям нам показывали фотографии, как смотрится, чтобы было это Где разнообразие. этот Сергей? Нахуй, а то от радости нахрен у некоторых пуканы полопаются. Все, едем на работу. Ладно, все. Жизнь не возвращаться, примут участие люди всей планеты. Уже сейчас продаются в одну сторону билеты. Сотни тысяч людей отправятся в 300-градусную жару, чтобы жить в колбе и пить свою мочу. Видно, что люди хотят иметь смысл жизни, но им заливают информацию бессмысленную. Куда дать свою жизнь миллионы людей не знают. Они готовы отправиться в ад под пиркой рая. Но только, понимаешь, в этой чашке есть свое мнение. Пчела королева. Крупные корпорации и миллиардеры финансируют строительство ковчега спасения. Подводные станции жизни и хранилища судного дня сооружаются по всей планете Земля. Своего рода природная защита от инцеста, чтобы потомство было здоровым. После чего труп не падает на землю и погибает. Сегодня мировая добыча нефти бьет все рекорды. А 100 лет назад люди ездили на подводе с чистейший воздух, без выхлопных газов, прозрачная вода, из тяжелых металлов. Это было недавно. Не отвечает критериям верифицируемости, фальсифицируемости. Он имеет вот такой вот пульт. Включить, выключить. Также имеется подсветка пламени. Также имеется звук трещащих дров. Можно выставить температуру. Сперва до максимума выставляем. Включается тен. Загорается. И, например, надо вам выставить, например, 20 градусов. И 20 градусов сейчас тепла он будет, как нагонит, он отключается. Сейчас у меня показывает в квартире 21 градус. Также имеется таймер на полчаса, на час, на 2, 3 и так далее до 12. До 9, 10 сбросилось. Также можно менять палитру, колор. Подсветки, пламя делать разное. Сейчас выключим. Выключается просто до конца. Он чуть-чуть работает, охлаждает тены и сейчас через некоторое время сам выключится. Также имеется что? Дрова выключаем. Так, таймер показал, подсветку показал. Ну, так что вот так, друзья, вот такой обзорчик. А то по прошлому ролику думали, канал у меня взломали. Не, я с вами, друзья, я вам буду показывать, рассказывать про работу, про пчел. Ну и про апгрейды.
думаю заняться новыми, что мы показывать, обзорчиками, а то как-то с телевизором, ну, распаковали. Телевизор тоже имеет очень большую функцию. Его когда выключаешь, сейчас смотрю, Кремола тут рассказывает про пчел. Когда выключаешь, нажимаешь на середину пульта, и можно выбрать любую картину. Ну, например, сейчас. Мне нравится вот такая вот. Вот такая вот картина. Выбираешь, нажал на центр. Все, типа задать, а теперь он оп. И когда выключаешь, он в таком положении получается. Телевизор тоже классный. Так что, друзья, я оставлю реквизиты. Ну, в Смоленской области у нас фирма. Нам приехали, мы долго искали. Ну и наконец-то жена со своей премии приобрела вот такой вот камин домой. Ну а сейчас дальше будем работать, зарабатывать. Так что, друзья, кому нравятся мои видео, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Ну, кому не нравится, ставьте дизлайки. Также, друзья, занимайтесь пчелами. Пока ваши пчел не сделали насекомыми домашними... Ой, вернее, запутался уже. Ой, уже. Меня в биологии в школе учили, что пчелы это насекомые. Но как бы в том году хотели принять закон, что пчелы домашние животные. Потому что как бы мы, пчеловоды, получаем от них прибыль. Но как может отлететь рой, если человек, пчеловод прозевает, и он привьется на дереве, соответственно, получается, он там, если он летом улетит, привьется на дереве, в дупло залезет, соответственно, получается, что он там сможет выжить без человека. Ну, например, пекинеса, домашнюю собачку, выпусти на улицу, она не сможет прожить без человека. Так что, пока ваших пчел не сделали домашними животными, разводите их. Чем больше, тем лучше. Тем больше им домики, тем лучше. И поверьте, раев не будет. Будет меньше времени и максимальная отдача прибыли. Ладно, друзья, до новых встреч! Давай одну песенку. Это он тебе прислал? Это я тебе прислала. Тумбочка четкая. Вот такую посмотрела, вот такую. Четкая тумбочка. Или вот такую. Это где ты такое нашла? В интернете. Четко. Мне вот это больше нравится. Мне да, тоже. Тоже четкая. Па, что ты? Это четкая тоже. Блин, Ну что, как ты думаешь? любую. Какой понравится. Давай. Можем вот так. За стеклом четко. Все. Вот так. Работаем на нее. Я работаю на нее. Глянь, красота. Без войны и стонов Христос придет и будет рай на планете. Сегодня об этом проповедуют Божьи дети, но в планетарном масштабе. Действуют программы по управлению сознанием людей и для пропаганды, чтобы увести вас от главного смысла жизни. Разыгрывается сценарий финансового кризиса, чтобы вы жили в страхе за свою безопасность. Информационное давление идет на ваш разум. Технологии провоцируют природные ужасы. Цунами, ураганы, пожары никому не нужны. На самом деле идет сражение за ваш разум. Весь этот психотеррор, чтобы вы тронулись мозгами. Повреждение ума, это бич человечества. Кибератаки, взломы имеют цель конечную. Взлом человеческого мозга и контроль над разумом, чтобы люди находились не в реальности. Первый раз Христос пришел на землю, чтобы у человека навести порядок в голове и в сердце. Без веры в Бога люди под прицелом дьявола, страхи и безумие только умножаются. На всех континентах, странах и народах существуют церкви, где изучают Божье Слово. Но верующим в Бога часто клеят лейбл фанаты. Однако фанаты — это те, кому Бог не надо. Ведь надо быть фанатом, чтобы кайфовать от мира, в котором нет здоровых людей. Повсюду бесы в эфире. Надо быть фанатом, чтобы верить в правление людей, в технологический рай посреди скорбей. Только фанаты считают людей науку богами. Фанаты — это люди с поврежденными мозгами. Они верят в иллюзию, а не в реальность. А по факту на планете всем чего-то не хватает. Любви, сострадания, здоровья, денег, счастья. Люди сгибаются под игом болезни и рабства. Что получит этот мир, отвергая Бога? Только проклятие и в ад дорогу.